savaşı kazanacağım. Bu savaşı kazanacağım. Мэр Стамбула Экрем Имамоглу пару часов назад был переведен в здание суда для допроса прокурорами вместе с еще примерно 90 людьми, которые также были задержаны вместе с ним. После того, как мэр Стамбула Экрем Имамоглу публично отверг все обвинения в свой адрес, Генеральная прокуратура Стамбула потребовала его ареста по подозрению в коррупции и связях с террористическими организациями. 23 марта 2025 года Имамоглу по решению суда был арестован. Он категорически отвергает все обвинения и призывает граждан к протестам. В ответ в Анкаре и других городах Турции проходят массовые демонстрации в его поддержку. На фоне этих событий турецкая лира резко подешевела, что усилило экономическую нестабильность в стране. Арест произошел за несколько дней до праймериз оппозиционной Республиканской народной партии, где Имамоглу считался основным кандидатом. Несмотря на задержание, он получил около 15 миллионов голосов поддержки. Эти события усилили политическую напряженность в стране, где Имамоглу рассматривался как один из главных соперников действующего президента. Министерство внутренних дел Турции временно отстранило от должности мэра Стамбула Экрема Имамоглу, а также глав двух муниципалитетов в городе, говорится в заявлении, распространенном ведомством. Согласно информации, в отношении Имамоглу выдвинуты обвинения в незаконном получении персональных данных, коррупции и нарушениях при проведении тендеров. В соответствии с положениями Конституции Турции и закона о муниципалитетах, его отстранили от выполнения обязанностей. Кроме того, временно отстранены от своих постов главы муниципалитета в Бейликдюзю Мехмет Мурат Чалык и глава района Шишли Эмрах Шахан. Оба также были задержаны в рамках расследования против Имамоглу. Этот шаг стал продолжением судебного разбирательства, начатого после обыска в резиденции мэра Стамбула в начале прошлой недели. Задержание Экрема Имамоглу вызвало крупнейшие за последние десятилетия уличные протесты в Турции, что привлекло внимание к демократическим процессам в стране и правам человека. Ранним утром в воскресенье суд Турции официально арестовал оппозиционного мэра и главного соперника президента Реджепа Тайипа Эрдогана, постановив оставить его под стражей до завершения судебного разбирательства. Сразу после этого в стране начались массовые акции протеста, на которых демонстранты выражали поддержку Имамоглу. Протесты охватили не только Стамбул, но и другие крупные города, включая Анкару. В столице Турции состоялись протестные выступления сторонников оппозиции, которые требуют освобождения мэра и подчеркивают, что арест имеет политическую мотивацию. Первая реакция Экрема Имамоглу после вынесения судебного постановления о его аресте. Задержанный мэр Стамбула заявил следующее: «Дорогой народ, мы вместе очистим нашу страну от этого переворота, совершенного против нашей демократии». Затем, уже находясь в тюрьме Силиври, он поделился радостной новостью с поддерживающими его гражданами. «Хочу поделиться с вами новостью из тюрьмы Силиври, которая меня очень радует. В предварительных выборах президента нашей Республиканской народной партии был зафиксирован рекордный уровень участия. 15 миллионов наших граждан проголосовали. Миллионы людей, страдающих от репрессий властей, разрушенной экономики, беззакония и некомпетентности, устремились на выборы. Они сказали Эрдогану: «Хватит уже. Я передаю привет миллионам, кричащим этой ночью в Сарахане и на площадях моей страны. Придет время выборов, и народ даст этому правительству пощечину, которую они никогда не забудут». Чуть позже на своей странице в Facebook он написал, что передает привет миллионам, кричащим этой ночью в Сарахане и на площадях моей страны. Решение суда было воспринято как политический шаг, направленный на лишение одного из главных оппозиционных лидеров возможности участвовать в предстоящих президентских выборах. Правительственные чиновники, в свою очередь, отвергли обвинения в политическом давлении и подчеркнули, что судебная система Турции действует независимо. В ответ на арест Имамоглу оппозиционные депутаты и адвокаты попытались прорваться в здание суда Чаглоян, где проходил процесс. Это событие привлекло внимание и усилило протестное движение, поскольку оппозиционные силы
заявляют о нарушении демократических норм в Турции. На видео, снятых в день заседания, можно увидеть, как депутаты атакуют сотрудников безопасности, пытаясь прорваться в зал, где проходил судебный процесс. Эпизод, безусловно, стал символом усиливающейся политической напряженности в стране. Между тем, правительственные источники утверждают, что задержание и судебные меры против Имамоглу связаны исключительно с обвинениями в коррупции и нарушениях законодательства, а не с политической борьбой. В свою очередь, сторонники оппозиции настаивают, что действия властей являются попыткой устранить главного кандидата на президентский пост и подавить политическое сопротивление. Эти события также привели к новому витку волнений на фоне экономической нестабильности в стране. Турецкая лира продолжила падать, что усилило обеспокоенность по поводу состояния экономики и вызвало дополнительные протесты. Все это происходит на фоне затяжного экономического кризиса, с которым сталкивается Турция, и усиливает недовольство среди населения. В ответ на арест Имамоглу лидер Народно-республиканской партии Турции Озгюр Азел объявил о продолжении уличной борьбы за свободу и демократию. В своем заявлении он подчеркнул: «С завтрашнего дня мы все начнем защищать будущее на площадях и территориях, которые будут объявлены по всей Турции и Стамбулу. Ты с нами?» Это обращение было воспринято как сигнал для поддержки протестующих и напоминание о важности продолжения борьбы за политические права и свободы. Для поддержки Имамоглу партия организовала символические урны солидарности по всей стране, чтобы люди, не являющиеся членами партии, могли выразить свою поддержку мэру. В различных городах также проходят акции протеста, в том числе мирные митинги, на которых призывают к отмене ареста и освободить политического оппонента действующего президента. Отметим, что протестующие против правительства Эрдогана начали выносить пустые гробы как символ политической смерти его режима с надписью «Права, закон, справедливость». А на крышке имя лидера крайне правых Девлета Бахчели, который является ярым соратником Эрдогана. Этот акт является выражением недовольства и отчаяния граждан, протестующих против авторитарных методов правления. Вслед за арестом Имамоглу началась новая волна арестов среди сотрудников мэрии Стамбула и компаний, связанных с ним. Это усилило политическое напряжение и породило новые опасения по поводу свободы прессы и гражданских прав в Турции. Таким образом, события вокруг ареста мэра Стамбула Экрема Имамоглу становятся важной вехой в политическом процессе Турции, особенно в преддверии выборов, намеченных на 2028 год. Политический кризис, который вызвал этот арест, может перерасти в открытый конфликт между оппозицией и правительством, что станет серьезным вызовом для стабильности страны. Демонстрации против ареста продолжаются, и, несмотря на усилия властей, протестующие настроены решительно. В связи с этим есть опасения, что протестные настроения могут привести к дальнейшему ухудшению общественного порядка и росту политической напряженности. Пишите ваше мнение в комментариях и подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропускали самые важные новости мира и нашего региона.